Да, это вообще как-то кончено. Да. Что мне не воспринимает это зарево. Ха! Экран протер нормально стал, смотри. Экран протер нормально стал. Хотя бы пламя видно. Ты в смысле кадр тут протер? Ну а когда я снимал, сейчас протер это. Ты на видео мочишь? Ага. Ты думаешь, что наша морда типа за фейспальмили? Да. Не, в смысле видна морда. Нормально? Блядь. А ну меня снимай. Тебя тут дальше. Да, палев на палев. Жалко, что тебе сандаль туда не упал. Ну. Человек горелой задницей, держи. Да не подпалился даже. Уи! А ну ты прыгни. Да еще дрова ж нужно. Снимаешь? Да. Ссыкло, ты чисто ссыкло. Тумбатара, тумбатара.